Какой фен будет сушить, а не сжигать волосы? Тот инструмент, который имеет 3 режима подачи воздуха. Холодный, теплый и горячий. И мощность которого будет способна быстро выгнать влагу из волоса. Фен Parlux 3800 отвечает всем этим требованиям. Он достаточно легкий по сравнению с другими профессиональными фенами. Имеет мощность 2100 Вт, что позволяет быстро и без вреда высушить волосы. Плюс отрицательно заряженные ионы помогают быстро разгладить волосы без электризации. В комплекте имеется 2 узких сопла разного размера, с помощью которых можно идеально выглаживать волосы, либо создавать воздушные локоны. Хороший фен – залог здоровых волос. Данную чудо-машину найдете на Озоне. Смотрите артикул в описании.